Наверное, он проигрывает конкуренцию. Наверное, Сергей Станислав считает, что те люди сегодня, которые играют, они лучше готовы. Но он тоже рискует. Самое главное – результат, согласитесь. Поэтому, если Хачериди не поймет, что сегодня наступил момент, когда безоговорочно он был на этом месте, как, в каком состоянии он бы не был, то сегодня есть конкуренция, и я думаю, что эти ребята ему ни в чем не уступят. А говорить о том, что он великий, так может он и был великим, но на сегодняшний день, каждый день, в футболе надо доказывать это. А завтра он, окажется, даже не попал уже в две игры 18 и будет играть за дубль, что ли. Ну... Это его выбор. Сложно воспитывать уже игрока, когда ему было 18, 19, 20 лет. Я его пытался воспитывать, но когда человеку 30 лет, и у него остается еще полтора года контракта. А, хотя он говорит, что у него год, но у него ровно полтора года контракта, у него контракт истекает 1 июля 2018 года. И я думаю, что он все-таки парень с характером, он возьмется за голову и не будет. Э просиживать, как говорится, и ждать в конце месяца зарплату. Будет, будет все-таки конкурировать, и он защитник хороший, один из лучших украинских защитников в нашем чемпионате.